Здравствуйте, в эфире новости на телеканале ТУВА-24, в студии Чинчика Шпакол. И сегодня в выпуске. Следственный комитет Тувы возбудил уголовное дело в связи с гибелью 2 и более лиц. До военнослужащих из республики дошла наземная доставка гуманитарной помощи. В Тувинской государственной филармонии имени Халилова состоялся концерт выпускников Республиканской школы искусств. А теперь об этом и не только, более подробно. Сегодня первый рабочий день нового 2023 года. По информации Красноярскстата, трудовые будни начались у более чем 1 миллиона 700 тысяч жителей Красноярского края, Хакасии и Тувы. В частности, в республике на работу сегодня вышли 117 тысяч человек. В ночь с 31 декабря на 1 января в городе Кызыле на улице Чапаева в деревянном частном доме произошел крупный пожар. Как сообщает Следком Тувы, в больницу были доставлены 6 человек, в том числе 4 детей. Стало известно, что 4-летний мальчик скончался 2 января, а его отец – 6 числа. Региональным управлением Следственного комитета по факту гибели 4-летнего ребенка и мужчины в результате пожара возбуждено уголовное дело по признакам преступления, предусмотренного в части 1 статьи 109 Уголовного кодекса Российской Федерации «Причинение смерти по неосторожности». Кроме того, следствием будет дана надлежащая правовая оценка действиям бездействию должностных лиц контролирующих органов. Предварительно причиной пожара является возгорание горючих веществ либо контакт тепловых электропереборов с легко воспламеняющимися материалами. Напомним, семья арендовала часть дома в 4-квартирном частном доме на улице Чапаева, где они проживали всего месяц. Также 7 января в городе Чадан женщина оставила 2 малолетних детей, 3 и 1,5 лет от них дома. По возвращению она обнаружила тлеющий матрас. 1,5-годовалый ребенок скончался от угарного газа, а здоровью 3-летнего малыша на сегодняшний день ничего не угрожает. По факту смерти 1,5-летнего ребенка следственными органами Следственного комитета России по Республике Тыва возбуждено уголовное дело по признакам преступления, предусмотренного частью 1 статьи 109 Уголовного кодекса Российской Федерации. Это причинение смерти по неосторожности. Кроме того, в новогоднюю ночь в одном из банкоматов столицы произошло убийство, зафиксированное на камеры видеонаблюдения. Следственный комитет Тувы также возбудил уголовное дело. По предварительной версии, между 2 ранее незнакомыми мужчинами возник конфликт, в результате чего один нанес другому несколько ножевых ранений. Пострадавшего доставили в республиканскую больницу, где он скончался. На сегодня подозреваемый задержан. Ведутся все необходимые следственные действия. Алдын Казбуян, Буян Мангуш, Азамат Учур, ТУВА-24. Всего за новогодние праздники в Туве произошло 11 пожаров, что на 5 меньше, чем в прошлом году. В 2022 произошло 16 возгораний. Основная причина – это нарушение правил устройства и эксплуатации отопительных печей и неосторожное обращение с огнем. После воздушной доставки новогоднего груза до воинов из Тувы дошла и наземная доставка гуманитарной помощи, рассказывает Сайгын Бюрбю. Порядка 60 тонн груза различного назначения было подготовлено правительством и жителями Тувы своим бойцам, выполняющим боевые задачи в зоне специальной военной операции. Больше половины из них было доставлено адресатам военным самолетом Ил-76. Груз доставлен по назначению, каждое подразделение должно получить свою посылку. Оставшуюся гуманитарную помощь было решено доставить до пункта назначения наземным путем крупнотоннажной грузовой автомашиной, выделенным руководителем ООО «Транснедра» Байбеком Мангушем. Около еще 20 тонн гуманитарной помощи. Это и продукты питания, и мясо, и теплые вещи, то, что осталось, не поместило в самолет. За непростую и ответственную работу взялись опытные водители Омак Луду и Седип Мунзук. Им предстоял сложный путь порядка в 6000 километров только в одну сторону. 1984 года я шофером. Приходится работать, потому что там наши воюют, родину защищают, поэтому надо ехать. Амак Геннадьевич и Седип Широпович блестяще справились с возложенной на них миссией. Груз был доставлен за 7 дней вместо предполагаемых 10. Здравствуйте, земляки, которые служат, которые защищают нашу родину. Как могли, доехали за 7 дней, почти 6000 километров. С нашей республики доказательства номер 17 нашего автомобиля. Рад, что мы встретили вас без всякой поломки, без всякой задержки, приехали, чтобы дальше служить вам. Удачи, ребята. Победа за нами.
Весь груз был передан подразделениям, действующим на передовой. Каждая адресная посылка была вручена лично в руки бойцам. Отдельное спасибо Сергею Богусову за необходимую нам технику, которую он поставляет. Она дошла до нас, никуда не потерялась. Вот я, командир взвода 3-го батальона, принял сам лично. И она у нас дальше никуда не уйдет. Жителям Республики Тыва большое спасибо, что не забываете нас, что гуманитарку отправляете. Спасибо вам большое. Все получили, все дошло до адресата. На передовом крае очень ценится теплая одежда. Бойцы особую благодарность выражают нашим бабушкам, которые сутками вязали шерстяные носки. В каждую пару были вложены записки с теплыми словами. Андаурова Елена А. Спасибо, бабушка Елена А. Хорошие носки. С Новым годом. Уважаемый Сергей Чодра, Подоровна, мы получили вашу гуманитарную помощь, носки вязаные. Спасибо вам большое. Самое необходимое. Владимирова Валентина. Большое вам спасибо. Новогодние подарки для воинов собирали всей Тувой. Исполняющий обязанности заместителя председателя правительства республики Айдын Чудук отметил, что очень большую лепту внесли органы местного самоуправления, Министерство сельского хозяйства и чобаны. Следующую такую же акцию мы планируем приурочить к нашему народному празднику Шага. Поэтому, пользуясь моментом, тоже всех призываю, всех граждан наших организаций тоже принять участие также к Шага. И от главы Республики Тыва, правительства Республики Тыва и от Республиканского объединенного штаба всех благодарим, кто принял участие на новогодней акции. Помощь от жителей Тувы на этом не заканчивается. Внести свой вклад может любой желающий. Главное сегодня – это единство, сплоченность и вера в победу. Сайгын Бирбиу, Буян Монгуш, Айдана Сенденма, Тува 24. Накануне в Национальном музыкально-драматическом театре имени Кукола открылась персональная выставка заслуженного работника Тувы, фотохудожника Василия Балчиола «Өришким уяралым Шилерем», посвященная творчеству Алексея Оржика, который был главным режиссером театра с 1992 по 2019 годы. Василий Балчиол – фотограф, художник, график и дизайнер. Также он является автором логотипа празднования столетия единения России Тувы, также столетия города Кызыла. Благодаря Василию Балчиолу на выставке представлены снимки, которые ранее не были опубликованы, а также фотографии сцен и спектаклей режиссера Алексея Оржика, сделанные в разные годы. Здесь мы представили 20 фотографий из жизни главного режиссера нацтеатра Алексея Оржика. Он не любил показывать альбом из черно-белых фотографий японских режиссеров. Поэтому на этой выставке тоже представлены черно-белые фотографии. Алексей Оржик был председателем Тувинского отделения Союза театральных деятелей России, заслуженным артистом Российской Федерации, лауреатом Государственной премии Республики Тыва, народным артистом Республики Тыва, а также почетным работником культуры Монголии. Все свои спектакли Алексей Оржик всегда придумывал сам, от начала до конца, вспоминает единственная дочь Алексея Оржика Сюзанна Оржик. Я благодарю художника, фотографа Василия Балчиола, который за всю свою жизнь посещал театр, любил искусство, творил вместе с нами и успевал ловить моменты, прекрасные, чудесные моменты из жизни актеров, а также режиссеров. И то, что сегодня была сделана выставка, посвященная главному режиссеру музыкально-драматического театра имени Виктора Кукола Алексею Оржику, моему папе. Это такой подарок для нашей семьи, для меня и для театра. В фотографиях можно увидеть не только деятельность режиссера Алексея Оржика, но и жизнь всего театра. Алексей Оржик был сильным, ярким, талантливым, отмечает народная артистка Тувы Надежда Наксыл. Начало 23-го года. В стенах нашего родного театра сегодня открывается фотовыставка, посвященная одному из лучших сыновей республики, гордость театра, Алексею Карауловичу Оржику. Сегодня мне и печально, и радостно.
уважаем, ценим. И мы всегда горды, что работали вместе с Алексеем Оржаком. Выставку могут посетить все зрители и гости республики, которые купили билеты на спектакли до 19 февраля 2023 года. Алдана Исая, Мерген Ондар, Чайхан Донгак, Самда Миргет, Тува 24. Мастера из нашей республики победили в конкурсе снежных скульптур, который проходил с 5 по 7 января в Центральном парке Новосибирска. Тема 23-го снежного фестиваля – это «Вся Россия в моем городе». В результате трехдневной работы ножами, топорами, лопатами композиция мастеров из Тувы «Мелодия Саян» с изображением музыкантов в национальных костюмах на фоне гор заняла первое место. Всего участвовали 11 взрослых и 10 детских команд из разных регионов России. 8 января в Тувинской государственной филармонии имени Халилова состоялся концерт выпускников Республиканской школы искусств имени Ростислава Кенденмиля, ныне студентов разных образовательных учреждений культуры России, посвященный 45-летию со дня основания учебного заведения. На музыкальном мероприятии побывала и наша съемочная группа. На сцене Тувгосфилармонии свое мастерство показали 13 выпускников Республиканской школы искусств имени Ростислава Кенденмиля разных лет. Ныне все они студенты различных специальных и высших образовательных учреждений культуры России, которые во время своих каникул приехали на малую родину. А сам концерт посвятили предстоящему 45-летию образовательного учреждения. На сегодняшний день, в принципе, существует, если по отделениям подразделения музыкального брать, то у нас 6 отделений, а так у нас художественное отделение и хореографическое отделение. Ежегодно мы выпускаем, конечно, по-разному, но примерно получается 17-25 человек. В программе концерта классические произведения русских, тувинских и зарубежных композиторов. За 45 лет существования Республиканской школы искусств был пройден большой путь от небольшого класса до собственного многоэтажного здания. Всего выпущено около 700 человек. Сегодня это единственное в Туве учебное заведение, которое совмещает и общее образование, и специальное с возможностью проживания в интернате. У нас в республике действительно огромная нехватка была профессиональных музыкантов. Наши в Туве всего где-то 4 человека было. Вот Алексей Бактаев, Черголол, Ростислав Токоролов, Кенденмиль, Сая Бюрбе, потом и Владимир Тока. И все. Остальные вообще среди тувинцев не было с высшим образованием. И вот когда стал вот этот вопрос, и правительство обратились в Российскую Федерацию и в виде исключения дали нам возможность открыть нетиповую школу искусств с интернатом вместе. Дальнейший профессионализм обучающихся – вот основная идея создания РШИ. Преподаватели учат не просто играть, танцевать или рисовать, но и помогают найти себя в этом стремительно развивающемся мире, осмысливать окружающую действительность, уметь оценивать свои мысли и поступки через искусство. РШИ – это вообще колыбель моей музыкальной жизни. Можно сказать, что это основа основ. Школа все-таки, это же всегда была прям основой. А преподаватели, они мои самые любимые. Что я могу сказать? Это мои вторые родители. О них только теплые воспоминания и уважение. Преподаватели школы искусств – это профессионалы своего дела. Они не останавливаются на достигнутом и идут в ногу со временем. А концерт – это ступень вверх по лестнице мастерства юных музыкантов. Это результат каждодневной кропотливой работы педагогов, учеников и их родителей. Это первый концерт, посвященный юбилею Республиканской школы искусств. В целом перечне мероприятий, концерты, выставки и встречи. Об этом сообщили в Министерстве культуры Тувы. Поприветствовать и поддержать музыкантов пришел и руководитель регионального культурного ведомства. Мы уже второй год уже работаем нашим ведомственным проектом адресная подготовка кадров, да, и не только в городе Кызыле, и за пределами, имеется в виду в Кажунах тоже. Вот сегодня наши выпускники нашей школы, вот, Республиканской школы искусств имени Кенденмиля и нашего колледжа искусств имени Черголола, вот они выпустились наши, и они за пределами обучаются в разных учебных заведениях, в том числе в Новосибирской консерватории, Кемеровском институте культуры, вот, разных учебных заведениях. Вот мы решили вот, их
все-таки на них посмотреть, чтобы тоже зрители тоже посмотрели, что над ними мы тоже прослеживаем их, значит, обучение. И самое главное, наша цель вот этого проекта, значит, после окончания этих звуковых заведений, что они возвращались в Кызыл, в республику, и работали в области культуры нашей республики. Конечно, далеко не все выпускники выбирают путь музыканта, художника или хореографа, но они становятся любителями и ценителями искусства. Но тем не менее, Министерство культуры Тувы тех, кто продолжает заниматься творчеством в рамках проекта адресной подготовки кадров, с этого года учредило ведомственные стипендии 32 выпускникам, которые продолжили обучение в высших и специальных образовательных учреждениях культуры России. Это были все новости к данному часу. С вами была Чинчи Кашпукол. До скорых встреч.